Приехали мы в тяжелое время, которого мы не ожидали совершенно. Мы просидели ночью в бомбоубежище, потом дети нас собирают, хватают чемоданы и приехали сюда, в Рыбницу. И мой муж Семен и я, потому что у нас отсюда дальние родственники. Вот результат у меня румынский. Вот Бона Зива, Бона Деменяц. Я очень не запоминаю силу, чего возраста, наверное, уже, но тем не менее тренировка мозгов. Пришлось нам поменять 2 квартиры. Это, конечно, нам трудоемко. Практически в 3 раза поднялась вся коммуналка. Конечно, очень тяжело это будет. И очень прям благодарна. Вот, казалось бы, старая квартира, но она с хорошей энергетикой. Я просто радуюсь, что оно сделано своими руками. Вот эту картину я делала как-нибудь месяца 1,5-2. Знаете, как я увидела, говорю, война. И вдруг среди этой войны лучик солнца. Очень хотим домой, очень надеемся, что скоро все-таки восторжествует мир. И больше нам ничего не надо, и мы вернемся.